В Омане 9 утра, и Мутаз уже готов встречать своих первых покупателей. Для этого он встал в 5 утра, поехал за свежим хлебом в другой конец города, а в 7 уже разжигал мангал, чтобы поджарить яйца для своих сэндвичей. В таком режиме он работает 6 дней в неделю по 12 часов, ведь на его плечах пожилая мама, 4 детей и 2 жены. Возможно, вы удивлены, но не спешите. Ведь у Мутаза в планах еще несколько детей и свадьба с 3-й женой. Добро пожаловать в Оман. Мы в Иордании. Это жизнь других. Мы можем догадываться о том, как живут люди в Европе, в Америке или даже в Азии. Но как они живут на Ближнем Востоке, в странах, которые для нас остаются загадкой, мы не знаем. В одно из таких мы сегодня приехали – Иордания. Мы все сегодня посмотрим и узнаем. Я бы могла родиться в семье Мутаза Мохаммеда Сабри. Ходила бы с покрытой головой, помогала бы отцу с его бизнесом и, возможно, вышла бы замуж, еще не окончив школу. Или в семье Гадир Хамис и Макса Шаханде. Училась бы в частной школе с королевскими детьми, была бы отличницей и готовилась к поступлению в иностранный вуз. Ну или в семье Рахмы и Абдуллы. Учила бы историю Иордании по книгам, написанным дедушкой, читала бы молитву 5 раз в день и не пропускала бы семейные беседы по выходным. В общем, вариантов было бы много, но одно могу сказать наверняка. Роды в Омане платные. И так как в государственной клинике эта процедура будет стоить от 250 динаров, многие жительницы Иордании готовы доплатить за роды в более комфортных условиях. В частных клиниках более внимательны к пациентам. Роды будут стоить от 1000 до 3000 динаров, и в зависимости от типа страховки до половины суммы может быть списана. С каждым годом возраст роженец увеличивается, а рождаемость падает. Женщины в Омане в основном рожают в возрасте от 25 до 35 лет. И если раньше в семьях было по 10-12 детей, то теперь от 2 до 6. Жизнь нынче дорогая. В Иордании выплат на ребенка никто не получает, а воспитание детей дошкольного возраста считается преимущественно семейным делом. Поэтому большинство детских садов находятся в частной собственности и почти не финансируются государством. Только 35% детей соответствующего возраста получают дошкольное образование. Но с наступлением 6 лет каждый житель Иордании отправляется в школу. Колючая проволока, решетки на окнах, замурованные двери. Ребята, мы в обыкновенной государственной школе Омана. Идем посмотрим. Выглядит немного пугающе. Но, как нам объяснили, все это для безопасности детей. Чем лучше защита, тем спокойнее и родителям, и учителям за детей. В остальном все более не менее стандартно. Государственные школы полностью бесплатные. Единственное, на что необходимо потратиться родителям, это школьная форма за 5 динаров и еду, которую они дают ребенку с собой. Обучение проходит в 2 смены. У одной части учеников уже в 7:30 начинаются занятия. Другим же повезло чуточку больше. Они учатся с 12 до 16:30. Еще одна маленькая особенность. Начиная с 6 класса появляются отдельные классы для девочек и для мальчиков. Согласно законам ислама, в подростковом возрасте разнополые дети должны обучаться отдельно. Также в классах для девочек преподают только женщины.
В государственных школах особое внимание уделяется религии. Ученики изучают Коран и читают молитвы, но это никак не влияет на дальнейший выбор профессии амманских выпускников. 90% наших учеников поступают в университеты. В большинстве случаев хотят стать врачами или инженерами. И этих выпускников можно понять, ведь в будущем инженеры зарабатывают около 1000 динаров, а врачи от 1200, в то время как молодой учитель в школе, например, получает всего 400. Такой уровень дохода в Иордании считается низким, поэтому страна испытывает нехватку учителей в школах. Но несмотря на все это, уровень грамотности в королевстве составляет 93%. Иордания находится на первом месте по грамотности среди остальных развивающихся арабских стран. Пока одни школьники учатся в 2 смены в здании с колючей проволокой и решетками, обучение других проходит в более роскошных условиях. Зеленая живая изгородь, живописные деревья, пение птиц, полное умиротворение. Нет, мы не в ботаническом саду, мы в частной иорданской школе. По данным Министерства образования Иордании, треть всех школ находится в частных руках, либо же принадлежат различным организациям. Мы пришли в школу, которая находится под личным контролем короля Иордании. Между прочим, его дети тоже учатся здесь. В школе обучается около 40% иностранных учеников, поэтому есть общежитие, в котором они могут проживать. Я пробовала жить в общежитии какое-то время. Жила одна в комфортной комнате, никто не мешал. Но лично мне гораздо удобнее самой планировать свое время и легче концентрироваться на учебе, проживая дома. Кроме учеников, на территории школы проживают иностранные учителя и директор со своей семьей в небольшом доме. В год стоимость обучения с проживанием составляет 38 тысяч динаров. Но если вы решите жить дома, то заплатите на 8 тысяч меньше. В эту стоимость входит школьная форма, вся необходимая канцелярия и даже питание. Трехразовое питание для всех одинаковое и состоит из здоровой и правильной пищи. Только в последние дни перед Рамаданом для всех мусульман делают исключение, и школа заказывает им пиццу, хот-доги, суши, фастфуд, что кому нравится. Ведь перед месяцем строгого поста им разрешено вдоволь наесться любимой пищей. Но это не все исключения, которые есть в этой школе. Если вы одаренный ученик, то вам не нужно платить 38 тысяч динаров за обучение. Треть наших студентов платят неполную сумму, а часть из них вовсе учатся бесплатно. Ведь мы должны давать шанс талантливым детям. В школе учатся 650 учеников с 7 по 12 класс. Уроки длятся по 45 минут, а в некоторые дни по часу, чтобы студенты успевали пройти всю программу, но не чувствовали себя загруженными. Также в школе необычно подошли к оформлению классов. Просторные светлые коридоры, но меня очень удивили классы. Интерьер в классах везде разный, представляете? Потому что здесь учителя считают, что если дети будут сидеть за партами одинаковыми, то производительность их будет равна нулю. Они будут плохо усваивать информацию и будут быстро уставать. Поэтому простые парты практически тут не встретишь. Определенного профиля в школе нет, и наряду с точными науками студенты могут изучать музыку и искусство. Но и это не все. Помимо стандартных предметов, в школе преподают детям и главные жизненные уроки. Вот, например, здесь написано, что прежде чем обидеть, оскорбить кого-либо, подумай. Понимаешь, просто подумай, потому что в первую очередь это скажет о твоей внутренней культуре. Представляете? То есть, давайте, дорогие мои, если сейчас кто-то захотел кого-то обидеть или оскорбить, подумайте, потому что прежде всего это будет говорить о вашей низкой культуре. И дети, которые живут по этим принципам, поставили свою подпись и сказали, что мы согласны. И так и живут. Супер.
Практически 100% выпускников этой школы мечтают получить высшее образование за границей. К моменту выпуска они в совершенстве знают английский и могут отправиться в любую точку мира. Многие мои одноклассники планируют изучать в Британии или США компьютерные технологии или маркетинг. Я, например, хочу связать свою жизнь с правом. Но главная наша цель – получить отличное образование и вернуться в Иорданию, чтобы делать ее лучше. Вот такие они студенты частной школы. Но пока одни уедут учиться в другие страны, другие будут получать высшее образование в Иордании. После окончания школы ученики сдают единый экзамен, по результатам которого поступают в университеты. Проходной балл 60 из 100. Но чем выше балл, тем больше шанс поступить в желаемый вуз и платить меньше. Стандартное образование стоит 75 динаров за академический час. Если же ты отличник и сдал экзамен выше 90 баллов, то тогда будешь платить всего 25 динаров. Но есть льготы для детей военнослужащих и детей учителей, а также для сирот и детей с инвалидностью. Они будут платить либо 13 динаров, либо вообще ничего, в зависимости от наличия льготных мест. Так как я хорошо училась и сдала экзамен на 92 балла, я плачу за образование 25 динаров в час. Таких часов в неделю может быть либо 18, либо 12. Итого за 4 года обучения я заплачу почти 3500 динаров. Ариш повезло, ведь многим ее одногруппникам придется заплатить в 3 раза больше. Вот вам наглядный пример, что знание – это сила. Еще и семейный бюджет здорово экономит. Но не все в Омане получают высшее образование. У кого-то не хватает на это денег, и они начинают сразу работать. А вот некоторые девушки, например, выходят рано замуж, рожают детей, и на учебу уже не остается времени. Но когда дети подрастают, и семье надо все больше и больше денег, чтобы обеспечить им лучшую жизнь, женщинам приходится помогать своим мужьям. Считается, что арабская женщина посвящает свою жизнь семье, мужу, детям. Но некоторые оманские женщины ломают эти стереотипы. Знакомьтесь, это Сахар. И она уже год как работает на заправке. Казалось бы, совершенно не женская работа. Но, как мы видим, она не единственная женщина, работающая здесь. Почему она и ее коллеги выбрали такую профессию, как им здесь работается и что об этом всем думают их мужья, сейчас узнаем. Скажи мне, почему ты здесь работаешь? Я своим примером хочу показать, что женщина в Иордании не должна сидеть дома и что она может работать наравне с мужчинами. Меня это и удивило, потому что тут женщина просто так вообще на улицу не выйдет. А ты работаешь и много женщин работает на заправке. Мне интересно, насколько это принято и насколько это безопасно, потому что тут столько мужчин рядом. Я работаю только в дневную смену. Да и тут повсюду камеры и охрана есть. Я чувствую себя более чем защищенной. То есть ты все равно, получается, на работе, но под охраной. Ты замужем? Да, и у меня есть 2 детей. То есть твой муж отпускает тебя сюда работать среди мужчин? Он совершенно не против и поддерживает меня, ведь я зарабатываю, помогая ему оплачивать счета, покупать еду и очень рада, что принимаю в этом участие. То, что женщины в Иордании не работают, а просто сидят дома с детьми, это уже история. У нас здесь все давно изменилось. Сахар вышла замуж, когда училась в старшей школе. Она так и не окончила ее, ведь у нее родилась первая дочь. Спустя год она родила еще одного ребенка. Поэтому получить высшее образование ей так и не посчастливилось. Когда дети немного подросли, она приняла решение пойти на работу. А без диплома это было не так-то и просто. Но оказывается, многие женщины с похожими историями без проблем могут устроиться на заправку. И в месяц будут зарабатывать 500 динаров. Как учителя, на минуточку. А у тебя есть подруги, которые сидят дома, которые замужем, которые воспитывают детей и говорят, зачем ты пошла на такую работу, это же опасно. Есть у тебя такие подружки? Конечно, есть. Многие советуют сидеть дома и заниматься с детьми, но я не обращаю на это внимания. Мне все нравится, зарплата хорошая, муж доволен. Практически ты революционер, женщина здесь, ну, да?
Несмотря на стереотипы, иорданские женщины не хотят сидеть дома, а с удовольствием работают и вносят свой вклад в семейный бюджет. Жители Омана часто питаются, так сказать, на ходу. Фастфуд и уличная еда имеют нешуточный спрос, поэтому обладатели предпринимательской жилки успешно на этом зарабатывают, как, например, Мутаз. Еще полгода назад он жил в Америке и работал в итальянском ресторане, но после того, как заболела его мама, он был вынужден вернуться на родину. Теперь каждый день, кроме воскресенья, он продает недалеко от своего дома самый популярный сэндвич в Омане, который называется ка. Каково это иметь такой бизнес и как он работает, сейчас мы и узнаем из первых уст. Я так понимаю, это твой основной бизнес. Ты вот тут проснулся утром, вышел, да, во двор, так сказать, поставил столик и делаешь вот эти вот прекрасные булки. Скажи мне, как много продаешь ты за день? Около 60 булок. Ты давно занимаешься этим бизнесом? Почти 5 месяцев. Ты много вкладывал денег для того, чтобы начать этот бизнес? Всего $500. Что ты купил? Хлеб, булки? Стол и необходимое оборудование. Так сказать, лайфхак из Иордании. Если хотите начать свой бизнес, вам достаточно даже $500. Но, зная наших умельцев, такой стол могут сделать вам сосед или брат, понимаете, абсолютно бесплатно. Поэтому покупаете булку, выходите на улицу и начинаете делать вот такие прекрасные сэндвичи. Ежедневно Мутаз закупает продукты на 40 динаров и к концу дня не просто возвращает их, а зарабатывает еще столько же. Вот этих денег тебе хватает обеспечить семью? У тебя большая семья? Да, но у меня 2 жены. Ты имеешь 2 жены, а они знают про это или нет? Да. Одна жена с 2 детьми живет в Америке, а вторая еще с 2 со мной в Омане. А скажи мне, а ты хочешь еще одну жену? Да, хочу еще одну русскую жену. Правильно! Да. После этой программы, поверь, у тебя будет стоять очередь. Сколько ты даешь денег жене вот в месяц, одной и второй? По $500 каждой. На что они тратят? На одежду, на шопинг. О, на шопинг? Да. Ух, я думаю, у тебя будет 2 русские жены после этой программы. Я так уже уверена. Как объяснил нам позже Мутаз, мусульмане могут иметь 4 жены, поэтому пока он останавливаться не собирается. К тому же обе уже имеющиеся жены ничего не имеют против друг друга. Ведь одна воспитывает детей в Америке, а вторая не только растит детей, но и помогает ему с мамой. Ух, и хорошо же устроились эти иорданские мужчины. У тебя есть какие-то планы на будущее? Или ты хочешь всю жизнь стоять за этим столом и продавать булки? Я мечтаю открыть небольшой ресторанчик в своем доме. Слушай, класс! Поняла. Ресторан итальянской кухни. Правильно, вот итальянская еда Да. очень хорошо. Молодец это. Ну, только там надо специфически. Но вот это тоже потрясает. То есть вы начинаете с малого, вкладываете чуть-чуть, потом зарабатываете однозначно на этом, понимаете? А потом открываете свой ресторан. Вот и все. За аренду платить не надо. Налог ты платишь какой-нибудь кому-то или вообще ничего не платишь? Вся прибыль идет только тебе. Нет. Пока одни только начинают свое дело и строят планы на светлое будущее, другие уже вовсю занимаются успешным бизнесом. Опачки! Как вы думаете, без чего не обходится ни один дом в Омане? Без любви? Нет. Без денег? Ай, чушь говорите, нет. Без ковров. Да. Они находятся в каждом доме. И ковровый бизнес очень прибыльный. И сегодня мы все это и узнаем. Сколько же они зарабатывают, продают и вообще как это все происходит. Я заглянула в магазин к Хасану. Уже больше 15 лет он занимается продажей ковров. В Иордании нет центрального отопления, а электричество стоит столько, что выгоднее купить ковры и утеплить стены. Поэтому спрос на них колоссальный. Я, на самом деле, никогда не думала, что продажа ковров – это такой прибыльный бизнес. Это правда? Не жалуюсь, спасибо Аллаху. Люди много покупают ковров, правильно я понимаю? Все зависит от сезона, самый пик покупок в зимние месяцы, а в остальной период продажи незначительны. Ковер – это предмет интерьера и роскоши, или все-таки это более практично для того, чтобы было тепло? На стены повесить, на пол положить? В первую очередь ковры необходимы для утепления жилья в зимний период, но, безусловно, их подбирают под интерьер.
Местные жители отдают большее предпочтение синтетическим коврам, ведь стоимость натуральных стартует от 500 динаров. Чтобы открыть подобный бизнес, необходимо вложить минимум 250 тысяч динаров. А интересно, какую же тогда прибыль приносит продажа ковров? В 3 топовых месяца прибыль составляет 25-35 тысяч динаров. В остальные месяцы в среднем выходит около 10 тысяч. Ну, для Иордании это же огромные деньги. Сколько у тебя, получается, чистыми на руки прибыли ты имеешь? Точную сумму сейчас не назову. Надо сложить всю прибыль за год и отнять 48% налога. Сколько вот человек вот в дом может себе купить ковров? Вот какое самое большое количество было у тебя, когда пришел человек и говорит: хочу ковер на стену, на вторую, на третью, на пол, на потолок, на балкон и еще собаки свои ковер. Вот сколько был максимум у тебя? Было несколько случаев. Один мужчина купил как-то за раз 12 ковров, а спустя несколько лет еще один 15 ковров. 12-15. Ничего себе! У тебя ковры дома есть? Если не ошибаюсь, то у меня дома 7 ковров. 7? А что, у тебя одна комната? Ну почему же? По одному в 4 комнатах, на балконе, на кухне и в коридоре. Да, 7. Как признались мне работники Хасана, зарплаты у них регулярные и достаточно хорошие по местным меркам. Вне зависимости от сезона в месяц они получают 1000 динаров. Начальник понимает, что всем надо кормить своих жен и детей, ведь у самого Хасана жена и 4 малышей. Но зная некоторые мусульманские обычаи, я не могла не уточнить один момент. А вторая у тебя будет жена? Нет, Почему? нет. Может быть, ты не можешь обеспечить 2 жен, поэтому ты не можешь иметь вторую? А так бы, может быть, подумал? Во-первых, вторая жена – это лишняя головная боль. А во-вторых, я очень люблю свою жену, и мне больше не надо. Это правильно, я тут абсолютно согласна. Ты мне скажи, ну ты, то есть, сам обеспечиваешь полностью свою семью, жену, 4 детей. Я единственный кормилец в семье. Жена с утра до ночи занимается детьми. Если твоя жена захочет работать, ты разрешишь ей или скажешь: не-не-не, сиди дома? Такой необходимости нет, но если вдруг она решит работать в школе или в больнице, например, то я против не буду. Хасан не единственный, кто считает, что одной жены более чем достаточно. Макс, например, тоже не собирается заводить вторую жену. Он счастлив в браке со своей супругой Гадир, и у пары подрастает сын. Макс адвокат, его жена госслужащий, а сын учится в частной школе. Что они думают о многоженстве и как им живется в Омане, сейчас мы и узнаем. Тут же вот разрешено многоженство, правильно? Тоже можно иметь несколько жен. Это редкость в наше время. Чаще всего вторую жену заводят, если есть весомая причина. Например, первая не может родить детей. Но содержать 2 жен, 2 дома и 2 семьи – это очень накладно. А у вас есть такие знакомые? Есть, но их мало. А жены дружат между собой? Нет. Нет. Представляете, что вот у вашего мужа могла быть вторая жена? Вот какая бы была бы у вас реакция? Нет, это невозможно, ни за что. Если мужчина хочет жениться, он должен спрашивать разрешение у первой жены? Разрешение первой жены не обязательно. Главное, письменно через суд оповестить ее об этом. Как же все-таки непросто этим арабским женщинам. Женится их муж и разрешения не спросит. Зато, если на нее какой-нибудь мужчина на улице пристально посмотрит или того хуже, заговорит с ней, ох, то муж может закатить ему нешуточный скандал с кулаками. Но эта история не про наших героев, Макса и Гадир. Это милая, спокойная пара, которая вместе с сыном живет в своем уютном доме в 120 метров. Но, как известно, для Иордании это небольшая жилплощадь, поэтому пара планирует обязательно расширяться в ближайшем будущем. Вообще дорогая недвижимость в Омане? 1 квадрат обойдется от 1 до 2 тысяч долларов. У вас принято, чтобы вот жена делала уборку, занималась домом, или у вас есть домработница? Так как я и муж с утра до ночи на работе, то помощь нам просто необходима. 2 раза в неделю приходит помощница, стирает, гладит и убирает дом. Что для иорданских женщин
считается неприемлемым. Я там не знаю, может быть, там пирсинг, может быть, какая-то одежда короткая, может быть, или короткая юбка, или открытое декольте, или какая-то прическа, или какое-то поведение. Вот что иорданская женщина себе никогда не может позволить. Мы делаем абсолютно все косметические процедуры, стрижемся и красим волосы. Но вот в одежде мы сдержаны. Я, например, ни за что не надену короткие шорты или юбку. Это табу. И пока у нас завязалась приятная беседа, не могла не узнать еще один важный момент. Для мужчин иорданские женщины, они такие, которые именно могут свести с ума, потому что она все время хоть что-то хочет, что-то требует, постоянно недовольная, постоянно, как у нас говорят, пилит мужа. Не все, конечно, но большая часть женщин что-то постоянно требует от мужей. Они всегда хотят больше и больше, больше и больше. А вот у подружки машина лучше или дом больше. Хочу такое же и так далее. Ну вот, женская суть не меняется нигде на планете. Женщины, мужчины, их взаимоотношения – тема вечная. Но если копнуть глубже, то куда бы мы ни приехали, между нами есть много сходств. Но есть в Омане одна особенность, которая покажется необычной для нас. Пройтись по свежему воздуху, выгулять собаку, пойти с подругой на вечернюю прогулку – для нас обыденное дело. Но здесь, в Омане, все не так просто. Вы спросите, почему? А потому что в стране практически нет тротуаров, поэтому все привыкли сидеть дома. Но местные жители нашли выход из ситуации и несколько раз в неделю собираются большими группами и гуляют по городу. Что за группы? Кто их организовал? Сейчас будем выяснять. Зачем вы собираетесь вот по вечерам? Мы уже как семья. Мы любим собираться вместе и гулять. Я понимаю, но у вас это что? Это какой-то клуб спортивный? Вы же можете дома собираться, я не знаю, чай, кофе пить. Почему вы одеваете жилетки? Это у вас спортивный кружок какой-то? Многие из нас курят, постоянно пьют кофе, неправильно питаются и при этом малоподвижны. Все это плохо сказывается на здоровье. Эти коллективные прогулки – возможность начать здоровый образ жизни. Сам не пойдешь гулять, а вот с компанией совершенно другое дело. Почему один человек не может пойти? Что, хочешь заниматься? Я хочу заниматься спортом, я оделась и пошла. В спортзал пошла, пошла ходьбой заниматься. Зачем вам надо коллективизация вот это вот, мне интересно? Всегда надо с чего-то начать. К тому же, когда ты сам, то легко можешь передумать или вечно будешь переносить прогулку на завтра. А так мы мотивируем друг друга. Плюс ко всему, групповые прогулки более безопасны, и тебя точно никто не остановит. Что значит, когда ты один, тебя может кто-то остановить? То есть, если я буду идти, меня кто-то может остановить? Когда ты один, то ни от чего не застрахован. Можно попасть в место, где нет освещения, или когда будешь гулять по дороге, водители могут тебя попросту не увидеть. Ага, то есть это опасно. Сколько человек от вас максимум может собираться так на вечер? Около 45-50 человек. 40 человек, и вы вот такой вот толпой прямо и ходите? Это потому что именно опасно, а две женщины могут пойти просто заниматься спортом? Конечно же могут, но когда нас много, то это веселее и больше мотивации в каждом из нас не пропустить прогулку. Ребята, знаете, что получается? Вы просто ленивые. Вот честно говоря, что значит, вот если я хочу похудеть, мне не нужна компания, потому что мало ли один заболеет, один там на дне рождения, я могу и так идти. А вам, видите, нужна вот компания. Любой человек к вам может в группу прийти или только вот ваши знакомые, соседи, вот муж, жена? Любой, но только хороший человек. Каждую неделю перед прогулками глава клуба оглашает место, где все собираются. И из 400 человек, которые есть в их группе в социальных сетях, максимум 50 подтверждают присутствие. Они подъезжают на машинах к указанному месту и в течение 1,5 часа гуляют по определенной части города. Вот такая вот местная забава. Если интересно узнать про жизнь других, ничего так про них не расскажет, как их дом. Поэтому сейчас мы идем в обычную иорданскую семью. Я пришла в гости к Рахме и Абдуле. Они уже на пенсии, их дети давно выросли, и в большом доме они живут теперь сами. Как устроен их быт, сейчас вам покажу. Так, ну вот такой, даже не знаю, предбанник.
Ага, и вот мы заходим в салон, как в зал, в большую комнату, где, очевидно, видишь, вся семья собирается перед телевизором. И видишь, кроме дивана и обеденного стола, в принципе, тут больше ничего нет. Теперь в спальню идем посмотрим. Ну вот, такая стандартная спальня хозяев. Шкаф, кровать. То есть ничего, в принципе, нового. Все обычно, привычно даже, я бы сказала. Но ковры действительно везде, потому что пол каменный, понимаете, очень холодно, достаточно сыро в квартире. Поэтому, конечно, пол должен быть с коврами. Ну. И вот тут две спальни для внуков и для детей, чтобы они сюда приехали, и у них всегда были готовы комнаты. Представляете, вот такое ощущение, что прямо они тут все живут. Ну, держатся для детей. Вот такие вот семейные узы у них очень сильно приветствуются. Класс. Ну, идем, посмотрим еще. Каждую неделю по пятницам дети с внуками приезжают в гости. Рахма обязательно готовит любимые блюда к столу, чтобы побаловать своих родных. Поэтому предлагаю заглянуть на кухню, где и готовятся все эти вкусности. В принципе, обыкновенная нормальная кухня. Газовая плита. Господи, я такое вижу впервые. Лайфхак для хозяек, так сказать, от программы «Жизнь других». Для того, чтобы не мыть после обеда газовую плиту, можно ее застелить фольгой пищевой, так сказать, знаете, вот с которой мы все готовим, понимаете? После чего, когда она грязная, ты ее убираешь, и твоя плита чистая. Кстати, я этого не знала. Класс. Так, ну и все. А тут, в принципе, все. Столик для того, чтобы выпить кофе, и два стульчика. Приготовили и пошли за обеденный стол обедать. Идем дальше, посмотрим. Но и это еще не все. Тут еще какой-то коридор хозяйственный. Смотри, тут стиральная машинка, кастрюли и выход куда-то. Большая квартира, хочу сказать. О! Ничего себе! Вот это да! Тут еще, представляете, задний дворик с цветами. Представляешь, тут может собираться вся семья за обедом, за ужином. Ну, очень много места. Вот это такая квартира, кажется, знаешь, квартирка. Прямо столько пространства. Супер! Пока я вам показывала дом, к хозяевам пришли дети и меня позвали к столу. Ну, у вас, кстати, очень большой дом. Скажите, дорогая коммуналка в этом доме? В этом доме живем только мы с мужем, поэтому расходуем всего по чуть-чуть. В месяц за воду и электричество платим до 70 динаров. Но в семьях, где живут по 12 человек, коммуналка будет стоить от 200 динаров. Я видела, что еще приезжают машины с музыкой, которые везут газовые баллоны. И мне сказали, что эта музыка играет специально для того, чтобы, если вы спите, вы услышали и побежали покупать газ. Это правда? То есть вы бежите и покупаете газ? Да, это так. Нам хватает такого баллона на месяц. А сколько стоит такой баллон? $10. Сколько нужно зарабатывать в Омане для того, чтобы нормально себя чувствовать, чтобы ездить на машине, чтобы ездить отдыхать, чтобы иметь хорошую квартиру, дом, одежду, еду? Вот сколько нужно вот минимум зарабатывать в Омане? 1500-2000 динаров. Пока мы общались, нашу беседу прервали звуки, доносящиеся из мечети. Я вот сейчас слышу призыв к молитве. Вы каждый день молитесь? Каждый день по 5 раз. В 5 утра, в полдень, в обед, после заката и перед сном. Все люди в Омане встают в 5 утра, чтобы молиться? Не все. Прелесть нашей религии в том, что если ты проспал или пропустил молитву, ты можешь прочесть ее вместе со следующей молитвой. Признаюсь, что в течение дня я настолько занята, что просто читаю все 5 молитв за раз. И пока речь зашла о религии, я решила узнать, почему одни женщины ходят полностью покрытые, а другие нет, и как они уживаются
в одном обществе. Вы знаете, когда я приехала в Иорданию, на самом деле я была уверена, что я приду в семью, где женщины с покрытой головой, очень тихие, очень покорные, мужчины властные, курящие, кричащие. А тут я пришла в какую-то абсолютно нормальную, понятную светскую семью. Вы можете себе позволить не ходить с покрытой головой? Что касается нас, то мы современная семья и представляем лишь часть общества Омана. Большая часть жительниц нашего города ходят с покрытой головой и телом, как того требует религия. Ну а большинство населения как относится к тому, что вот вы ходите с непокрытой головой? Прошли годы, прежде чем женщины с разными взглядами на религию начали уважать друг друга. Сейчас мы живем в мире и не осуждаем выбор каждой из нас. А кто в иорданской семье главный, мужчина или женщина? Конечно же, мужчина. Хорошо, а какие права у женщины в семье? То есть она может говорить, я хочу новый дом, давай мне свою зарплату, хочу новую машину, хочу поехать туда. Может женщина позволять себе капризничать в иорданской семье? Нет, обычно так не происходит. Женщины в Омане стали более независимые. Они ходят в школу, потом получают высшее образование, находят работу. И иногда случается так, что и зарабатывают больше мужчин. Поэтому женщины ничего не просят, они могут все себе купить сами. Но не буду отрицать, 20% женщин сидят и ждут, пока муж купит платье. Чем тогда семья в Иордании отличается от семьи европейской? Вот скажите мне 3 отличия. Вот чем-то же они отличаются, вот чем? Мы должны посоветоваться. Итак, первое отличие – это то, что глава семьи – мужчина. Он контролирует всех, но при этом максимально заботится о своей семье. Второе – это отношения между мужчиной и женщиной до свадьбы. Думаю, вы прекрасно понимаете, что я имею в виду. И третье – мы очень дорожим нашей религией, молимся, чтим и уважаем все исламские традиции. Но кроме всего, в Иордании особо дорожат своей семьей и всегда поддерживают друг друга. А вот вы, дети, помогаете родителям на пенсии? Они помогают нам. Почему у вас хорошая пенсия? Сейчас очень дорогая жизнь. Наши дети тратят все на свои семьи. На образование для внуков, на одежду, еду и много чего еще. Поэтому мы помогаем им. Ну, подождите, ну, то есть это только в вашей семье родители-пенсионеры имеют возможность помогать детям? Или, в принципе, все пенсионеры Иордании настолько хорошо обеспечены, что они могут обеспечивать себя, еще и помогать детям? Это норма. 70% населения так живет, так как очень низкие зарплаты и денег просто не хватает. То есть пенсионеры в Иордании – это люди обеспеченные и которые не живут за чертой бедности. Я правильно понимаю? Далеко нет. У моих родителей пенсия по 400 динаров. И им этого хватает, чтобы покрыть только 20% своих расходов. Моя мама и отец до сих пор работают, и это их выручает. У некоторых пенсионеров получилось за время своей трудовой деятельности купить недвижимость, и теперь они ее сдают, либо же продают. На это и живут. Аят работает в Jordan Classical Tour и может организовать отдых в Иордании на любой вкус и бюджет. Он ежедневно встречает сотни туристов, которые приезжают, чтобы посмотреть его родную страну, и сопровождает их до самого отлета самолета. А также предоставление бизнес-услуг на территории Иордании по плечу Аяду и его компании. Мы ждем всех к нам в гости и готовы предоставить сервис на высшем уровне. Иордания очень гостеприимная страна. Однако семья Аяда – очередной наглядный пример того, что если сам о себе не побеспокоишься, то помощи ждать неоткуда. Большинство пенсионеров в Омане – ровесники Рахмы и Абдуллы, но небольшая часть значительно моложе. В Иордании на пенсию выходят после 60 лет, но некоторым удается сделать это гораздо раньше. Знакомьтесь, это Сами. Ему 52 года, и он пенсионер. В Иордании можно выходить на пенсию, как только трудовой стаж достиг 25 лет. Сейчас мы узнаем, как живут молодые пенсионеры в Иордании.
получаете какие-то деньги от государства на пенсии? Мы с женой получаем по 400 динаров каждый. Но это нормальные деньги для того, чтобы хорошо себя чувствовать и жить в Омане на пенсии, позволять себе желаемое? Этих денег достаточно для жизни, но на дорогие покупки не хватит. Несмотря на небольшие пенсии, правительство старается поддерживать своих граждан, предоставляя им различные льготы на вещи первой необходимости, например, на хлеб. Ежегодно государство выделяет 1 700 000 динаров на субсидии. Если зарплата кормильца семьи составляет менее 6 000 динаров в год, то он имеет право обратиться за помощью. На каждого члена семьи ему выделят 27 динаров, чтобы покрыть его расходы на хлеб в течение года. Но потратит ли он их на хлеб или нет, никто контролировать не станет. Мелочь, а приятно. Во всяком случае, хлеб на столе будет всегда. Интересно, что же еще беспокоит пенсионеров? Что вот на пенсии вас очень не устраивает в Иордании? Вот что вот с чем вы никак не можете смириться? Пока работал, было много знакомых и друзей. Жизнь была насыщенная и активная. Но сейчас со многими связь потерялась. О, ну это проблема людей на пенсии во всем мире, я думаю. В Омане счастливая пенсия. Я не могу так сказать. Есть свои плюсы и минусы. Теперь провожу больше времени со своей семьей. Жизнь продолжается. В Омане, как и во всем мире, жизнь идет своим чередом. Самое главное в любой ситуации – сохранять бодрость духа. Сейчас вы решили, что я приехала в поле подышать свежим воздухом. Ну, в принципе, где-то, может быть, это и так. Но только это не поле, а это Оманское кладбище. И нет, не заброшенное, а частное действующее кладбище. Абсолютно все кладбища в Иордании выглядят подобным образом. Они принадлежат частным лицам, которые выдают места людям, проживающим недалеко от него. Так как землю никто не покупает, то весь процесс похорон и подготовки к ним обходится в 300 динаров, и за дальнейшее содержание могилы ничего не платят. На самом деле ощущение, что тут за могилами никто не ухаживает, потому что, ну, посмотрите, в каком они виде. Но для них это абсолютно нормально. Что хочу сказать, интересно, что женщины на похороны тоже не допускают. Представляете, не должны они сюда приходить. И уже потом, когда захоронили, они могут прийти и, ну, ухаживать за могилой, наверное, вот так. Так принято, что на похоронах присутствуют только лишь мужчины. И только тогда, когда соблюдены все ритуалы и мужчины вернулись домой, женщины могут прийти к могиле и тоже проститься с их родственником. Но даже несмотря на все необычные для нас традиции и правила, каждую пятницу перед семейным ужином вся родня приходит на могилу, чтобы прочесть молитву в память о близком человеке. Ведь семья – это самая большая ценность в нашей жизни. Если бы я родилась в Омане, у меня мог бы быть выбор. Я могла бы родиться в религиозной семье, исследовать Корану, в таком виде посещать мечеть, а могла бы стать бизнес-вумен и жить светской жизнью. Но в любом случае, как и все жители Иордании, я любила бы свою страну и хотела бы сделать ее лучше. Хотелось бы улучшить трафик на дорогах. Мечтаю, чтобы уровень образования стал выше. Хочу, чтобы город был чище. Хочу, чтобы к нам приезжало больше туристов. Хочу, чтобы наша страна была №1 в мире. Как важно любить и ценить то, что есть в вашей жизни. А если не получается, смотрите жизнь других и вдохновляйтесь.